Рецепт диффузора при сухом кашле. Ставим диффузор на 10 часов с помощью кнопочек, чтобы он постоянно подавал масла в комнату. И берем 3 масла, по 3 капли каждого. Масло дыхания, масло ладана и масло сибирской пихты. И для тех, кто не знаком с эфирными маслами, пожалуйста, не покупайте масло в аптеке. Не покупайте масло неизвестной вам фирмы. Я использую только доTERRA.